Плохие времена часто дают нам прекрасные возможности. Нужно только взять ответственность за свою жизнь на себя. Меня зовут Татьяна Герич. Мне было 25 лет, на руках двое детей, когда я впервые приняла серьезное решение. Я взяла полную ответственность за свою жизнь и за жизнь своих детей на себя. С двумя детьми ушла от мужа, когда поняла, что могу жить по-другому. Пока мы еще дышим, у каждого из нас есть шанс. Но я ответила, что пока внешность и возраст позволяет, я буду заниматься тем, чем я занималась в Москве. В ресторане работала певицей и проводила банкеты. А этим бизнесом я займусь на пенсии. Нельзя повторить одну ошибку дважды. Во второй раз это уже выбор. Шло время, ничего не менялось. Работала от банкета до банкета. Деньги ведь имеют свойство заканчиваться. Спустя 8 лет почти, в течение которых я была основателем безуспешного традиционного бизнеса, мне постоянно о себе напоминали те люди, которые мне показали дорогу к здоровью сына. Спасибо им огромное за это. Я задумалась и наконец поняла, что большинство людей никогда не станут успешными и счастливыми, и поэтому приняла решение попасть в меньшинство. Да, я вырастила детей, да, сделала самое главное в жизни, воспитала их. А годы идут, и еще много не сделано. А как хочется. На самом деле важно то, что ты делаешь. По пути к цели своими действиями и ошибками понимаешь, что нельзя сворачивать с намеченного пути. Не думай, делай. Не можешь делать, не думай. Я верю в то, что полностью измениться никто не может. А вот стать лучше может каждый. Честно скажу, я люблю жить, я люблю жизнь, я люблю общаться и ценю каждое мгновение. Ведь жизнь наполнена яркими красками, удивительными людьми. Я знаю, что дорогу осилит идущий. Я видела и до сих пор вижу, как люди постоянно сдаются, как люди утверждают, что у них судьба такая, что это их крест, работать от зарплаты до. Приветствовать. Поставьте, пожалуйста, плюсики, как меня слышно. Плюсы хорошо, минус плохо. Так. Замечательно. Я так вижу, что у нас не все люди пошли корректно. То есть одно из двух. Либо не слышали обращения, не видели это одно, а поприсутствовать вживую – это немножечко, я считаю, другое. Спасибо большое за такую отзывчивость и активность в чате. Давайте теперь будем знакомиться. Меня зовут Татьяна Герич, вы увидели мой ролик, который снимался в декабре 2014 года, и к марту месяцу, я думаю, к началу марта не успею, конечно, ввиду очень плотной занятости, а к концу марта я сама себе пообещала сделать новый ролик. Для того, чтобы мы все растем, вы тоже научитесь делать то же самое постепенно. Особенно, кто будет у нас активно участвовать и присутствовать на тренингах и школах именно и платного характера. Потому что, сами знаете, у нас бесплатности очень мало ценится. Иногда за это очень обидно, но я стараюсь сама учиться только на платных тренингах. Почему? Потому что мы всегда, когда за что-то платим, нам это все дорого, и мы как бы стараемся, чтобы это нам как-то приносило какую-то пользу. И с особым уважением к этому мы относимся. И к своему времени, к своим деньгам и так далее. Я смотрю, сегодня у нас очень, все, наверное, видят, насколько много у нас сегодня стран. Пусть нас немного сегодня, в принципе, здесь, да, в комнате, но мы все с вами в тельняшках. Вот, и хотелось бы, чтобы вы написали именно страны. Не все, может быть, ориентируются. Напишите, пожалуйста, страны. Кто, откуда? А Россия можно города написать. Напишите, не поленитесь, чтобы мы понимали, насколько широка география вообще без присутствующих. Испания. Так. Испания, Кубань, Самара,
есть Краснодар, Благовещенск, Эстония, Дагестан, Казахстан, Татарстан. Смотрите, что, как нас все это... Донецк даже. Угу, Нальчик, Пермский край. Замечательно. Краснодарский край. Все, очень много знакомых лиц. Так, спасибо большое. Череповец. Угу. Отлично. Я думаю, что вы понимаете, насколько широко мы с вами занимаемся этим делом, и как далеко нас с вами вот разделяют какие километры, сколько тысяч километров даже со многими, да? Но у нас главная с вами цель одна, и мысли практически, я думаю, что у всех одинаковые. Скажите, давайте теперь будем ориентироваться вот на чего. Как долго вы у нас вот в компании, сколько вы по времени, то есть месяц, 2 недели, полгода? Напишите, пожалуйста, тоже интересно. Месяц, 2 месяца, 3 месяца. Угу. Так, 2 недели, 2-й месяц. Супер. Здорово. Ну, я хочу, во-первых, я понимаете, наверное, да, что если бы у нас с вами была конференция по аграрной какой-то промышленности, это было бы неинтересно. Сегодня мы с вами плотно, учитывая и вашу активность в чате тоже, я так думаю, что мы с вами очень плотно поработаем. Конечно же, не смогу вам дать всего того, что знаю я, но если вы на 5-10% хотя бы усвоите то, о чем мы будем сегодня говорить, у вас, естественно, все сдвинется, так сказать, в лучшую сторону, пойдем все вместе в гору. Мунира, я очень вас попрошу выйти из комнаты и войти корректно. Я просто не просто говорю, пока в части даю людям возможность выйти из комнаты и войти корректно. Все уже исправились, абсолютно все, я вас за это искренне благодарю. А от Мунира у нас осталось или остался вот один или одна. То же самое сделайте, выйдите из комнаты и войдите. Вышла и зашла. Так напишите имя и фамилию. Я не думаю, что у вас или того, или другого нет. Угу. Замечательно. Как заходить? Вы когда заходите, у вас на сером экране написано при входе в комнату, напишите имя и фамилию, и все. И мы вас будем тоже видеть как положено. Мое вам искреннее всем уважение и благодарность за то, что вы решили развиваться, что вы в этой теме вообще, и что просто за то, что вы сегодня здесь. За доверие, конечно же, в первую очередь. Дорогие друзья, итак, я хочу осветить то, что мы сегодня с вами узнаем. Практически, то есть новости, конечно, сегодня будут. У нас будет сегодня с вами занятие в 2 частях. Вторая часть будет для тех, кто очень хочет, знаете, такое турборазвитие, я бы сказала. Об этом вы узнаете во 2-й части нашей встречи. Итак, цели и задачи. Что же мы сегодня будем с вами делать? Мы, особенно те, которые у нас не в первый раз здесь, да, мы говорили уже о том, что цели и задачи необходимы. После этого только могут быть действия. Почему? Потому что, знаете, человек, который без цели движется, думает, так, сегодня сделаю другое, проснулся с другим настроением, ой, нет, я сделаю с понедельника и так далее. Это не работает, это не приводит к должному результату. Поэтому цели, я хотела бы, чтобы вы написали мне все-таки, кто прописал цели свои на неделю, на месяц, на год и так далее, может на 10 лет. Поставьте, пожалуйста, себе 5 в дневник, кто сделал то, о чем мы говорили на предыдущих занятиях. Обращаясь к тем, кто у нас сегодня впервые, хочу заметить следующее, что представьте себе, человек приходит на вокзал и говорит кассиру, говорит, дайте мне билет на море. Она говорит, а куда конкретно? Ну вот я хочу, никогда не был на море, я хочу на море. Как вы думаете, дадут ему билет? Конечно же нет. Поэтому для того, чтобы знать, куда и зачем мы движемся, нам обязательно нужно прописать направление, то есть что мы хотим вообще получить. Так, кто же у нас цели прописал? Никто не прописал? Не вижу в чате 5. Кто себе 5 дневник ставит? Напишите, пожалуйста. Кто прописал цели? Из тех, кто у нас не в первый раз сегодня на школе. Не вижу обратной связи.
Давайте сделаем так. Кто прописал пятерочки, кто не прописал, просто минус ставьте. Олечка, если внимательно смотрели мой ролик, я там замечательную фразу сказала. Не думай, действуй. Не можешь действовать, не думай. Поэтому в срочном порядке нужно это сделать. Отложить телефоны, отложить все свои дела. 5 минут просто погрузиться в себя и, ну, для начала помечтать, а потом, конечно же, все это написать. Никто этого читать у вас не будет. Вы для себя любимые обязательно это сделаете. Ну, я надеюсь на то, что вы это все-таки дойдут, у вас, так сказать, руки доходят, да, или ноги не доходят. Обязательно нужно сделать. Я объяснила почему. Потому что человек без целей – это просто сидение на месте, на мягкой точке. Никаких не получится у вас разделить это на задачи, на мелкие цели, да, которые, допустим, я хочу, человек пишет себе, я хочу купить, грубо говоря, там, автомобиль к концу 2016 года. Ну, а что ему нужно будет для этого сделать, он не прописал. Ну, вряд ли он, наверное, купит, и вы со мной солидарны. Так вот, каждую цель можно разделить на задачи, то есть на пункты такие, да, для того, чтобы мне построить структуру в 1000 человек, а впереди у нас с вами 10 месяцев до конца года, да, то есть, соответственно, надо приглашать сколько? 100 человек в месяц. Значит, сколько приглашать людей нужно? Ну, математика вещь такая, знаете, факты и цифры вещь упрямая. Поэтому вы сами разделите. Вот я вам подсказку дала. Соответственно, для того, чтобы приглашать, нужно будет использовать какие-то инструменты, какие-то делать действия. И разговаривать, и оповещать людей о вебинарах и так далее. Но никак без второго пункта. Режим и система. Я с этим столкнулась буквально, ну, не так давно, но когда стала выполнять это, я увидела, насколько плодотворный становится день. То есть у нас с вами у всех 24 часа в сутки. Ну, огромная, колоссальная разница в том, что мы разные действия делаем, соответственно, результат тоже разный. Вот нужно для себя обязательно определить режим, по которому вы живете. Конечно же, те люди, которые ложатся в 4 часа утра, спать в 5 утра, естественно, как бы наше колье будет помогать, но серотонин вырабатывается вместе с мелатонином с 23 до часу ночи. Нужно стараться ложиться спать до 23 часов. Соответственно, подниматься тоже в районе где-то 6 утра. 6, ну, пол-7, если любите себя чересчур и хотите поспать. Я тоже себе иногда это позволяю. Поэтому без режима и определенной системы результат будет практически любой. И вы со временем тоже поймете, почему именно я об этом говорю. Потому что я сама живу по, так сказать, прописанной мной системе и стараюсь сделать все то, что я прописала. Я к себе очень как бы дисциплинирована по отношению к себе, очень требовательна. Знаете, иногда муж мне говорит, что я просто изверг по отношению к себе. Просто на износ. Но это настолько мотивирует, настолько продвигает к дальнейшим действиям, что просто результаты восхищают. Вот. Значит, сегодня мы еще с вами поговорим об инструментах для работы, которые нам нужны ежедневно. Наверняка такие вот вопросы себе задаете, где брать людей. Задаете себе такой вопрос? Поставьте, пожалуйста, плюсики. Кто часто задает себе вопрос? Где брать людей? Есть такие вопросы? Бывают? Напишите, пожалуйста, в чате. Угу. Ну, я бы сказала, что этот вопрос мы задаем себе абстрактно. Почему? Потому что куда ни оглянись, вокруг нас люди. У нас есть замечательный такой придуманный, хотя вовремя не понят, такой шедевр, как интернет. Конечно же, посмотрите, из каких стран здесь присутствуют люди. Мы с вами из разных стран. И ментальность разная, и воспитание разное, и мысли, и вообще восприятие жизни разное. Но мы здесь, потому что у нас есть определенная цель, мы хотим чего-то добиться. Конечно же, люди вокруг нас везде. Кто-то еще уходит до сих пор в поликлинику, кто-то, я, например, на почте очень часто бываю, потому что вам продукцию отправляю. В транспорте, на улице, везде полно людей. Это что, ну, как бы, если говорить это об офлайн, да, методах, то есть те люди, которые работают еще по старинке на земле. Это тоже работает, но может быть не так эффективно. Я расскажу потом почему. Есть социальные сети. Обязательно нужно обращать внимание на это тоже. Везде у нас, и ВКонтакте, и в Одноклассниках, и Facebook, и LinkedIn, везде просто YouTube. Вы смотрите ролики, очень много интересных таких вот всяких
таких ресурсов, где можно видеть людей. Это те сайты, где сетевики встречаются, где каждый пишет о своей компании, говорит, что она самая лучшая. Но те ресурсы для развития бизнеса, которые мы сегодня с вами еще будем рассматривать, они помогают нам и ускоряют. Не работает, может, что-то не так делаю. Ольга, мы сегодня будем разбирать, вы напишите, что конкретно делаете и что конкретно не работает. И обязательно вам порекомендую сегодня фильмы. Если кто-то не смотрел еще, ну, не говорю, что за один день, там, за 2 дня и так далее. То есть вечером, после того, как уже, в общем-то, вы сделали все, что запланировали, можете проанализировать свой день и включить себе фильм, список из которых я сегодня вам порекомендую. Литературу, конечно, не нужно забывать, потому что каждый человек может себе подчеркнуть что-то полезное, что-то вынести даже в конспект и так далее. Проблемы с посылками в Испанию. Ну, пока не вижу проблемы, это обсудим с вами, Даина, в личке. Вот. Итак, давайте будем топать дальше. Значит, есть замечательные инструменты, которые помогают нам развивать наш бизнес. Вы знаете, я всегда, мне задавали вопрос, типа, Татьяна, вот зачем вы делаете рассылку? Я хочу вам сказать, что 85% моей структуры пришли ко мне именно по рассылкам. Для того, чтобы использовать программку Skype клиент, вам необходимо в первую очередь сделать такую трудоемкую работу, как разнести людей по спискам в своем скайпе. Конечно, если у вас там 100-200 человек, у вас это займет 15-20 минут. Но если у вас уже 1000 и больше людей, нужно немножко будет попотеть для того, чтобы вам было в дальнейшем легче работать. О многих инструментах мы будем говорить с вами на 2-недельной школе. Но самое главное, которое мне помогает структуру строить и не занимают много времени, это Skype клиент, который позволяет разносить, в смысле делать рассылку по группам. Как контакты разнести по группам. То есть у каждого есть Skype. Вот где у вас контакты, вы можете проверить, в списке у вас человек в группе или нет. Правой кнопочкой мышки на контакт наводите, там у вас будет добавить в список, добавление в список. Называете себе список, как хотите, там общался там или общалась, не общался, допустим, сад и так далее. Очень многие партнеры, которым я делаю приглашение, оповещаю о наших каких-то мероприятиях, даже садовцы, которые есть у меня в списке сад, вот, пишут: спасибо, Татьяна, я уже там. Спасибо, ребята, я никого никуда не рекрутирую, просто информирую о тех наших событиях, которые проводят Татьяна Богатая, Лена Дорожная, проходят школы, или проходят какие-то мероприятия, или расписание врачей, которые выступают. Да? То есть хочу сказать вам, что Skype-клиент позволяет сделать массу работы, не отнимая совершенно времени. Это делает за какие-то миллисекунды. Значит, для чего нам нужна программка Skype Launcher? Это программа для работы в 2 и более скайпах. Напишите, пожалуйста, у каждого из вас сколько скайпов? Только в одном работаете, там 2, 3, кто-то и в 5 имеет скайпов. Это очень хорошо. То есть конкретно Skype-клиент помогает нам делать рассылку, а Skype Launcher одновременно работать в нескольких скайпах. У меня 3 скайпа, 2 из них рабочих. Основную, конечно, спасибо за обратную связь. Основную деятельность я веду с первого скайпа, а 2 и 3 у меня конкретно бизнес. Вот я зашла, разбросала, люди говорят, и естественно, во 2 и в 3 скайпе, когда я делаю рассылку, я там поправляю. То есть вопросы по скайпу такому-то или по телефону. Наверняка вы получали кто-то тоже такие рассылки. То есть я просто рекомендую те программы, которые в первое время помогут вам ускорить процесс приглашения людей. Это что касается только скайпа. Новый скайп, ничего страшного. Ну, как-то надо какие-то пароли тогда ставить, чтобы не взламывали. Спасибо, Мунира, что вы зашли правильно к нам. 3-я программка, которая очень часто, когда с людьми разговариваю, я не просто разговариваю, я в это время еще что-то делаю. То есть я время зря не теряю, как говорится, да, люди бывают разные, ну, кого-то просто нужно выслушать, посмотреть, чем человек занимается и позадавать вопросы.
Вот я очень часто использую Punto Switcher. Очень многим нашим друзьям и партнерам я показывала на экране, как это работает. То есть буквально мы недавно с партнером были на очень таком хорошем вебинаре, не касающийся нашей конкретной компании, а именно по развитию бизнеса. Презентационный такой вебинар был. Так вот, когда спикер задал вопрос, как долго вы здесь, то есть планируете ли, то есть вот такие вот вещи задал вопрос, и в общем, говорю, я новичок. Вы думаете, я зря время теряла? Нет. Я правой кнопкой мышки кучу их пооткрывала, человек 30, наверное, и подобавляла благодаря Punto Switcher их друзья. То есть у меня была заготовленная фраза, которая заменила, допустим, 3 пятерки. 3 пятерки. Махмуд, зайдите корректно, пожалуйста, в комнату. Фамилию, имя указать надо. Итак, я подобавляла людей всех друзья. И одной фразой я людей поприветствовала. То есть 3 пятерки у меня, допустим, заменено на какие-то там, на какую-то фразу. Здравствуйте, я рада с вами общаться в социальной сети ВКонтакте. Давайте пообщаемся в скайпе и так далее. То есть очень быстро, знаете, происходит процесс. И пока шел вебинар, ко мне все 30 человек добавились. И сейчас я с ними веду очень такую, знаете, доверительную переписку. Я ничего им не предлагаю, я никуда их не приглашаю. Я смотрю, что люди, 80% практически, это чисто вот такая моя статистика, я никак не, то есть на первый взгляд, 80% людей, которые приходят и что-то ищут в интернете, они в поиске. Я думаю, что вы со мной полностью согласны, что нам вообще переживать и стыдиться нечего. Почему? Потому что у нас продукт просто шедевральный, и бизнес тоже. На 2 дня мне стоило уехать, я приехала, приятно была удивлена, что в кабинете добавились такие серьезные, знаете, на первый взгляд вроде незначительные, но очень даже приятные деньги, потому что без моего участия люди добавляются и регистрируются, несмотря на то, что были некие трудности с регистрациями. Так, давайте пойдем дальше. Хочу сказать о двух на экране, которые написаны, HiSender и HiMillion. Это те ресурсы, которые помогают по имени обращаться и заявить о себе. То есть те, кто, я не призываю вас нигде никак регистрироваться, но HiSender, конечно, необходимо, потому что на бесплатном аккаунте там можно только там, 5, допустим, на 5 человек рассылки сделать. Но чем он классный? Тем, что он не просто по скайпам рассылает, обращаясь по имени к человеку, а он еще по электронной почте рассылает ваши сообщения. То есть эти люди, которые у вас есть уже в структуре, у кого-то может быть 2 человека, а у кого-то уже 222 человека, да? Совершенно не важно. Вы все время добавляете себе такой в блокнотном формате, собираете электронную почту. И когда в HiSender там на год это стоит 1000 рублей, но вы ежедневно можете рассылать 5000 сообщений. Вы только взвесьте, насколько это копейки по сравнению с тем, что сидеть и делать это все вручную. Напишите, пожалуйста, кому это может быть интересно. А я пока скажу, что HiSender это сделано на платформе какой-то туристической компании, тоже работающей через сетевой бизнес. Это никто никуда никого не приглашает и не рекрутирует, боже сохрани. Они просто сейчас продают ключ от этой программы людям, которым нужно делать эти рассылки. Кому это может быть интересно? Мало того, там не весь год. Да, ссылка есть, я очень попрошу вас. Вот здесь у нас есть коллега Евгений Кузьмин. Или ко мне. Вот именно в школе САД, в чате, мы дадим эти ссылки вам для того, чтобы вы могли зайти и попробовать, что это. Даже на бесплатном аккаунте. Есть видео там пошаговое, как нужно сделать, как добавить контакты, как делать рассылку. То есть буквально минутные такие вот, знаете, ролики, очень понятны, доступны, просто вот банальным языком таким вот сказано. Даже вот любой ребенок или любой человек 90 лет сможет зайти, не зная, не владея компьютером, пошагово все абсолютно понять. Если какие-то вопросы будут, задавайте вопросы их в чате «Школа». Договорились, да?
HiMillion – это такая, знаете, классная площадка. Я работаю с ней с 2014 года, практически с запуска этого проекта. Кто-то там умудряется сидеть, зарабатывать деньги. Я ее использую как сервис для рекламы. Вы знаете, те, кто захотят попробовать HiMillion, я вас не приглашаю туда заходить за 60 долларов, чтобы самому делать и так далее. Вы обратитесь ко мне. На открытом экране я ваше объявление размещаю там. И стоит на 5000 контактов 3,5 доллара. То есть на Perfect Money вы перечисляете денежку, и я на открытом экране показываю, как это работает. Вы знаете, периодически, вот я просто посмотрела, что очень хорошие дни для размещения рекламы – это среда, четверг и воскресенье, когда люди приезжают с отдыха или с дачи, или там перед рабочим своей неделей, они заходят посмотреть и немножко заработать денег. Там просто интересная фишка в том, что кто-то деньги тратит, такие как я, которые размещают рекламу, а кто-то деньги зарабатывает, просматривая эту рекламу. То есть это очень, очень хорошо работает, потому что информация о регенерации и восстановлении, то, что делает наша компания, нет больше ни у кого. Да, БАДы всем известны, все хорошо, но во-первых, в комплексе с нашими препаратами очень хорошо работает. Во-вторых, как бы о нас должны знать все и везде. Напишите, пожалуйста, восклицательные знаки, кто согласен с этим. То есть два последних, еще раз повторяю, 4 и 5 пункт, это не какая-то компания, куда я вас приглашаю, потому что на первом занятии у нас там с партнером был инцидент, типа почему-то Герич выкидывает там какие-то ссылки. Я вас приглашаю именно использовать эти сервисы, эти инструменты, которые, кто хочет развивать бизнес, понимаете, я даже состою в группе Amway. Вы думаете, я в компании Amway бизнес развиваю? Да делать там нечего на сегодняшний день. И всем это известно. Я приглашаю людей именно из компании Amway вот таким вот путем, знаете, общения, путем, чтобы доверился, то есть понял, что я никуда его не собираюсь переманивать. Это очень хорошо работает. Именно построение личностных отношений, доверительных отношений. Это не страшно, и никто никого никуда не приглашает. Дальше. У меня еще такой вот вопрос по отношению, по поводу работы. По поводу работы в соцсетях. Нас, ребята, должно быть везде много. Почему говорю ребята? Потому что мы с вами занимаемся серьезным бизнесом. И вы себе представляете еще масштабы представления еще пока не имеете, потому что за очень короткий период времени здесь даже присутствуют люди, которые гораздо дольше в компании, чем я. Я очень быстро включилась, мы с мужем достаточно плотно приняли быстрое решение. Приняли решение именно сад как не просто потому, что я получила результат очень серьезный по здоровью. Вот, и муж, когда увидел, насколько это все серьезно, говорит, давай тогда будем склад открывать. Мы как-то вот, знаете, сейчас только понимаем, насколько быстро нужно умело принимать решения. Нас должно быть в социальных сетях достаточно много. Смотрите, где брать людей, мы с вами уже спрашивала я вас. Вот. И момент такой, что вот я плюс, это скайп-контакты. Там не нужно никакую рефералку, ничего никому не нужно давать. Вы просто набираете сайт я-плюс, только 2 S в конце, обратите внимание. Скайп-контакты. Ваша фотография, должен быть правильно заполнен профиль. Там он очень легкая регистрация. Вы пишите себе. Я не просто так просила вас сегодня приготовить бумажный носитель, блокноты, ручки, чтобы вы это все записывали. Значит, я плюс это такой сервис парень молодой создал для того, чтобы сетевики могли общаться. И там всего-навсего, практически за год, всего 2000 народу. И люди живые к вам добавляются, не фейковые страницы какие-то там левые, а именно те, кто рассматривает интернет как развитие благодаря интернету собственного бизнеса какого-то в рамках той или другой компании. Вот на Я Плюсе чем чаще, вот пока разговариваете по скайпу, зашли туда, пока разговариваете, там переписываетесь в ВКонтакте, вы зашли туда, в Одноклассниках опять тут нажали кнопочку, опять зашли. То есть у вас должна быть закреплена страничка в панели задач, где у вас наверху, в верхней трее компьютера, да? Вот.
И вы посмотрите, насколько часто люди к вам добавляются. И еще своих друзей, которых вы приглашаете, которые к вам добавляются, пускай делают пометочку «сад», чтобы, ну, как бы понимать, на предмет сада к вам люди стучатся, да? Потому что иногда люди с «я плюс» других источников добавляются, и ты не понимаешь, куда их добавлять, в папочку «сад» или в папочку «не общалась» еще. И очень многие люди просто долго-долго висят в папочке «не общалась», хотя они тоже готовы воспринимать информацию и по поводу вебинара, и по поводу школы, и по поводу расписания лекций врачей, и по поводу любых мероприятий компании. Понятно, да? Есть 3 таких источника, где можно, опять же, брать людей. Это mlmbaza.ru. Вы там регистрируетесь, есть там система активного долголетия, кто-то первый зарегистрировал уже, и нас там должно действительно много, потому что люди, которые в поиске, они смотрят там в алфавитном порядке все написанные компании. Есть 2 пути работы с этими источниками. mlmbaza.ru, mlmboss.ru, mlminweb и масса других там, где вот люди регистрируются, масса контактов сетевиков. Вот эти вот все ваши аккаунты должны быть в этих, ну, кто не знает, как попасть и как зарегистрироваться, тоже в школе САД, в нашем чате, мы обязательно дадим вам ссылку. Если кому-то интересно, пишите, спрашивайте, не стесняйтесь. Здесь 2 категории людей. Те, которые активно ведут свой бизнес, развивая компанию, и те люди, которые в поиске. Соответственно, нам нужна другая категория, да, те, которые ищут. Есть, ну, в таких вот разных источниках, кто любит там, искать что-то, находить для себя, масса информации о том, что та или иная компания там рассыпается, или уже там люди недовольны, много форумов и так далее. Можно все это для себя вот, находить, выписывать и так далее. То есть, знаете, для того, чтобы развивать ваш бизнес, должна быть креативность. Поэтому сами тоже для себя вот какую-то картинку такую нарисуйте, как это можно сделать, где, если что, спрашивайте. Вот не стесняйтесь спрашивать, есть спонсор. Если спонсор не знает, есть вышестоящий спонсор. Стучитесь в личку, только прошу сразу быстро не звонить мне, потому что иногда я даю отбой, чего очень не люблю делать. Так вот, вот эти массы контактов людей, которые ведут тот или иной бизнес в интернете. Кто-то занимается инвестициями, кто-то реализует какой-то продукт. Кто-то на обучалках пытается зарабатывать деньги, кто как может, как говорится, так и развивается в сети. Поэтому контакты людей в этих источниках очень важны для нас. Потому что нам-то точно скрывать от людей нечего. Приглашайте на вебинары. Потому что вот те спикеры, которые проводят на вебинары и лекции врачей в том числе, они, не жалея времени, никому за это никто ничего не платит. Это делается для того, чтобы вот 90% работы за вас, если вы пригласили человека на вебинар, 90% делают спикеры. И я думаю, что это важно для каждого из нас, потому что не каждый может рассказать, что такое там, тот или иной продукт и так далее. Я думаю, что вы поняли. Давайте доберемся теперь до 5-го пункта. Еще раз говорю, если что-то непонятно, прям можете писать вопросы, я обращаю внимание на чат. Смотрите, есть у нас 3 таких вот социальных сети. Я немножечко хочу забежать вперед и сказать, что социальные сети используют в принципе, не то, что там на планете Земля, да, русскоговорящих людей более 90 миллионов человек. Вы только задумайтесь над этой цифрой. И 60% из них что-то постоянно ищут. То есть нас с вами, как нет слайдов? Слайды есть. Напишите, пожалуйста, плюсики, кому слайды видны. У кого есть слайды? У меня слайды есть. Слайды есть. Светлана, перезагрузите страничку тогда. Угу. Спасибо большое за обратную связь. То есть 90 миллионов человек русскоязычного пространства, неважно, это в России, в Беларуси, в Монголии, в Швейцарии, в Канаде и так далее. Неважно где, но русскоговорящих людей, которые хоть чуть-чуть говорят по-русски, достаточно много. Эта статистика не мной придумана, это на самом деле из источника, где мы часто обмениваемся опытом с большими сетевиками. Значит, смотрите, самая такая, вот знаете, самая социальненькая такая сеть, я бы назвала, это Одноклассники.
Одноклассники – это та социальная сеть, где обычно и рецепты, там, и всякие вышивания, и реализация какой-то продукции, там, создание группы и так далее. То есть те, кому 35 с хвостиком, я бы сказала. То есть те люди, которые, в принципе, потенциально наша целевая аудитория. То есть те люди, которые там рецепты или использование 10, там всевозможные такие статьи бывают, посты люди выкладывают, 10 рецептов, неизвестных 10 рецептов, как использовать чеснок, или там петрушку, или испеките любимому пирог к празднику. Вот такие вот вещи, такие, знаете, очень такие бытовые, приятные, понятно, везде. Плюсики ставим там, и по личностному росту группы есть всякие интересные, разные. Вот, ВКонтакте больше такая, я бы сказала, ну, ближе к молодежной социальной сети. И я вам даже расскажу немножечко по статистике, специально приготовила. То есть на сегодняшний день пользователей социальной сети ВКонтакте больше 400 миллионов человек по всему миру. Ежедневно страницы ВКонтакте посещают 70 миллионов человек. То есть ежедневно открывается более 3 миллиардов страниц ежедневно, разных, да, это статистика ВКонтакте. Из этой всей цифры, те цифры, которые я вам назвала, 65% это жители Российской Федерации, Беларуси, Украины и русскоговорящих бывших стран СНГ. То есть паблики, группы, то есть всякие сайты выкладывают свои ссылочки, да. Это позволяет всем нам вести общение с людьми, ну, говоря, если с предпринимательской позиции, да, с людьми, которые какой-то бизнес ведут. Сетевики ежедневно там набирают свою целевую аудиторию, соответственно, используют какие-то фразы, которые могут человека зацепить, да, то есть полезная какая-то информация или какая-то фраза, которая побуждает человека к действию. Вот, потому что люди, естественно, знают, зачем они здесь, почему они здесь и что они хотят. Кто-то ведет достаточно жесткие такие, знаете, методы. То есть заходи вот, и так далее. То есть ну, немножечко со стороны некультурно, скажем так, приглашений. Такие вещи отпугивают людей, и, естественно, они их отвергают, эти предложения. И перейдем к следующему, к 7-му пункту, это Facebook. Это одна из самых деловых таких вот аудиторий, там собираются люди, которые, плюс есть, да, замечательно, Махмуд, зря время не теряете, молодцы. Значит, смотрите, что касается Facebook, да, я бы сказала, что это не просто социально актуальная такая популярная сеть, это нечто потрясающее. Вот к моему, пока, к сожалению, ругаю себя каждый день, вот перед компьютером все время висит Facebook, никак не дойду туда, почему? Потому что очень плотный график, обязательно это сделаю. То есть русскоговорящих именно в Фейсбуке зарегистрировано 20 миллионов человек. 26, простите, это я исправляла. 26 миллионов человек зарегистрированы именно на территории России, Украины, Белоруссии, из которых 4 миллиона только Москва. Представляете, насколько деловая среда? 3,5 миллиона – это Украина. Возраст потенциальной нашей аудитории от 13 до 75 лет. Людей, которые здесь зарегистрированы. И когда я увидела статистику именно по странам, я не буду перечислять вам, какие страны, в каком соотношении, кто там, где сколько людей бывает. Меня потрясло, я думала, что это какая-то ошибка. Связалась с партнером, где обучаюсь, и он говорит, нет, это ты не ошиблась, на самом деле так. Вот услышите меня внимательно, послушайте. Из 5 миллионов жителей Норвегии, специально выписала для вас, из 5 миллионов жителей Норвегии 3 миллиона – это активные пользователи Фейсбука. Представьте себе, сколько активных пользователей в России. Ну, такой, конечно, такой статистики конкретной нет. А меня повергло просто в шок, честно говоря, приятный шок по поводу Норвегии. Дайте, пожалуйста, обратную связь, десяточки поставьте, кого тоже восхитила эта информация. Это не просто информация, это действительно, то есть наша с вами задача, да, спасибо большое, кто услышал. Наша с вами задача, там есть гениальная просто фраза, я ее просто выписала, она у меня красной пастой в ежедневнике, потому что я все самое интересное всегда конспектирую, к чему призываю всех вас. То есть смотрите, там есть такая фраза,
когда выходишь на эстраду, стремиться надо к одному. Все рассказать немедля надо, кто ты, зачем и почему. Это все касается абсолютно всех нас. То есть заявить мы должны всему миру о том, какой вот просто не продукт, это шедевр, понимаете? У которого нет ни передозировки, ни побочных эффектов. Как Татьяна Богата говорит, единственный побочный эффект – это остановка старения и омолаживания. Да? Давайте подведем итоги, где брать людей. Скажите, из всего того перечисленного, что я вам сейчас вот рассказала, показала, да, где брать людей, у кого возникли вопросы, ставим вопросительный знак. Кому все понятно и успели законспектировать, восклицательные знаки. Угу. То есть мы с вами постепенно сможем заменить старые, знаете, вот есть люди, которые не готовы менять свои стереотипы мышления. Так, Тамара из Армянска не совсем поняла. А знаете почему, Тамара? Потому что вы вошли, написали только имя и город. Вы, наверное, хотите, чтобы вас из комнаты убрали. У нас все заходят корректно, основная масса. Все ждут, пока я начну удалять из комнаты. Так не хочется этого делать. Спасибо вам за обратную связь. Если какие-то есть вопросы, вы сможете пересмотреть видео, которое будет выложено в чат школа. Я попрошу видео в обычные наши чаты, где потребители приходят, и новички, которые не рассмотрели еще как бизнес, видео не выкладывать. Все, что касается обучения, будет только в чате школа. Договорились, да? Значит, мы с вами, вот я затронула тему по поводу наших стереотипов мышления, советских, постсоветских и так далее. То есть благодаря тем методам, которые мы с вами будем, методам и вообще шагам, которые мы будем с вами в дальнейшем разбирать, очень многие поменяются и внешне, и внутренне. Вы знаете, я настолько над собой ежедневно, ежесекундно работаю, что могу заметить следующее. Что иногда встречаешь человека, с которым там год по какой-то причине, ты понимаешь, что с этим человеком просто не о чем поговорить. У человека все, нет денег, и страна плохая, и смотри на этого, как поднялся и так далее. Вы знаете, у меня, к великому счастью, пишите, что я такой-такой, как вам деньги или как мне получить продукцию. Вам любой держатель склада, если он адекватный, обязательно вам ответит. Значит, обязательно ссылки на вебинары. Нужно присутствовать, обязательно не просто на вебинарах, а еще и записывать. Дух захватывает от того, что ты думаешь, какую-то может дать перспективу. Обязательно собирайте, это непременное условие людей, которые строят бизнес именно на продукции, на привлечение людей, у которых проблемы, да, со здоровьем. Результаты по применению продукции. Не стесняйтесь свои результаты выкладывать, не стесняйтесь говорить об этом везде. Просто и эффект третьего лица включайте. Что это значит? Еду в маршрутке, например, привожу примеры, вы сами креативьте. Еду в маршрутке. И человек, ну, кто-то же там разговаривает, бывает же не все культурные. Я очень тихонечко набираю свою подружку, говорю: Маша, слушай. И начинаю ей рассказывать, какой у нас продукт, какой я получила результат. Женщина впереди сидящая поворачивается, когда я договорила, говорю: ну все, Машенька, давайте, обнимаю, пока-пока. Поворачивается: девушка, а можете дать визиточку свою? Есть у вас визиточка? У меня там с глазами проблемы, у меня с сердцем проблемы. Понимаете? То есть эффект третьего лица. Как говорится, скажи дочке, чтобы невестка слышала. То есть в данном случае невестка – те люди, которым мы должны дать информацию. Или я на почте отправляю посылки, например, да, и там девочки, которые работают, говорят: Татьяна, вы столько отправляете, смотрю, и Эстонию, и Латвию, и Аргентину отправляли, и Португалию отправляете, по России много. Скажите, что вы там, что за баночки вы там отправляете? Я говорю: девочки, я завтра приду перед обедом, чаем угостите, да, я вам все завтра расскажу. Во-первых, они меня ждали, во-вторых, они меня обслужили вне очереди, и в-третьих, я дала людям полезную информацию. Понимаете, в чем дело? Напишите, пожалуйста, кому это хоть как-то помогло скреативить и понять, что можно информацию давать везде. Просто у подъезда стоите или на улице, где у вас проходимость большая, и просто можете позвонить партнеру. Установите в телефон Skype, чтобы это было дешево. Поставьте, пожалуйста, кому это интересно и полезно, кто включил, как говорится, визуалку и понял, что можно везде и всюду, даже вне соцсетей, строить себе структуру.
Мало того, скажу вам по секрету, то есть те люди,